Ребята, всем привет. Мы хотим устроиться механиками тут. Нас еще Михалыч устроит. А начальство там. Сейчас. Ладно, Саня, пошли. Здрасте. Здорово, пацаны. Так, здрасте. Короче. Да, пацаны. Можно до вас устроиться работать на энергоблок? Механиками. Хорошо. Принесите документы. Сейчас, они до то у меня в рюкзаку были. Сейчас. А у тебя несколько Да, э, пацаны, давайте эти, вы поняли. Так, документы. Так, первый дом. Сейчас я дивлюсь. Вот мои. Ну, паспорт. Так. Трофим. Ну хорошо. Можете приступать к работе. Энергоблок находится тут. Ага, понял. Ого. Ну, сейчас ну, я сань подойду. Пацаны, пацаны. А, вас приняли? Ну да. Погнали работать. О, настрой. Пишу и сюда надо. Саня, инструменты взял. Эти. Шо? Так. Шукаем. Сейчас инструменты возьму. Можешь мне не дать бой, я их не взял. Да на тут молоток и отвертка всего лишь что. Иди сюда. Ладно, пацаны, у меня на сегодня выходной пока. Ну пока. Так, ребят. Михалыч. Так, ребята. Я хочу тут кое-что. Что, тревога пожежна? Не, я просто проверяю. А. Это, ребята. А ну, еще мы же будем рисовать. А не, нельзя. Так. Да Там не важно, там я. А ну что, и тут одна детали не моя. будем чинить. Так, ну наверное... Все. Ага. А ну, монет с лестница. А, кстати, цей начальник говорит что надо там. Дробина. Так, дробина. Я не... Ти знаєш, де, вообще драбина знаходиться? Ні. Наверно, де... да де декорації. Железные. Стой. Железные? У мене это було. Да, в мене є. Сегодня. что начальник, начальник зоны? Так, начальник. Алло, да. Там, короче, энергоблок подойдет. Нормально. А, не, Сань, чуешь? Провод пом надо поменять. Сейчас все сделал. Да. Я блоков золото. Золото. Еще треба, еще один треба золото. А ну-ка я сюда сбегаю. Йов, тут даже оградки чесь половины немає. Ну, я не хочу случайно тут. починить тут, же... тут еще не починим капец вообще не следить михалыч да ты там показывал да я уже золотой о все еще. ну и все а, -а, -а, -а. Мені говорили. що, тіпа, що тут, Іноді зрозумів, йде нагрузка. І типа, що воно типа ламається. І типа треба дивитися порядок, щоб був. Це ти, е, Блін, Саня, у нас у... нагрузка йде. Мені Михайлович говорив, якщо багато ламається, значить нагрузка тіпа, сильна йде. Ні, ну щоб ти розумів, тут же ж люд. Ну, воно питає три города ближайших, щоб ти розумів. Але наш, але прип'ять усю оце питає, то що останні города, воно не прям сильно е... йде нагрузка, то що. Ну так, середньо йде нагрузка, то що ти понимаєш. Нет, то, что понимаешь, э, цели. У них же свои есть электростанции. У нас вообще, блин, на ночную смену сразу же. Первый день работы за всего Поставили. Ой, сейчас Так. Ё-моё, Саня, тут усе разбивается. ё мое <плес> Стой! Везде тревога! Эээ, Типа, сейчас, наверное, будут говорить те. Внимание, внимание! Э, мы э, держите спокой. Э, чините... Работники станции, чините, я можно больше э, там, где реактор. Когда будет уже все критично, сразу же бегите. Э, сейчас станция на риске, чтобы взорваться. Блин, Саня, ты слыхал? Угу. Быстрее чиним, а то если не все починим, то сам понимаешь, что будет. Просто зараз работники угу. зараз работают на... Так тут багато работников. Там же шещит за компами, сидят за давлением, за напругой, все, и дают. Ты типа понял. Кстати, я чушь, а, Так, чиним-чиним быстро. Внимание, внимание! Работники, покидайте здание срочно. Саня, бежим отсюда. Во. Покидайте здание, покидайте здание. Блин, Саня, бежим быстрее. Бегите в бункера, в свои дома. Куда можно прячьтесь? Саня, быстрее у наш дом. Луна и тревога. Капец, Саня, мы так попали на первую же измену. По... еще одна треба. Внимание, внимание! Срочно можете вертаться. Только быстро все чините. Иначе напруга возрастет, и нам у всем конец. Давай быстрее, Саня! Давай чиним от всей штуки. Так там еще на энергоблоке. Ладно, чини фигни Я пойду на энергоблок быстро. Саня, у нас реактор по чуть-чуть разламывается. Я делаю чиню быстро. Так быстрее, быстрее. Фух, починил. Лампочка тоже надо менять. Все, починил. <псих> Давай, Саня, ну быстрее. Пока мы все не починим Что э, опять. Внимание, внимание! Напруга растет и давление. Будьте аккуратны. Да что происходит? Значит, то все уже починилось. Внимание! Все починено. Давление и напруга спадает. Это очень хорошо, ребята. Фух.